Всем привет, дорогие друзья, мы канал Тима Плей. И сегодня мы вышли на природу. Наш костик. Санки. И вот с этой горы мы съезжаем вот так. Это очень прикольно. Мне друг пришел. Так, вот. Что вообще друг? Сюди знімаємо, не жовтим. Покажем, как он. Путинка! Бежим. Вот. Лезешь? Лезешь? Лезет. Делай, снег у нас выпал. И отсюда вот. И вот там мой брат улетел. Там досок много. Вот он говорит по какому-то там... Горилка, водка и горилка. Он по экраночке говорит. Не вийшов, пацани, спуск. Зараз ще раз. Подождіть буквально час. Короче, пошлите до кострика. Я хочу до кострика. А ну, здесь кострика есть. Меня ноги порвут. Вот так вот, короче.